Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я покажу, как сделать костер из одного бревна. Так, пройдемся по характеристикам. Этот костер предназначен для подконтрольного обогрева лежака. Так, потом плюсы егошние и минусы, скажем. Так, плюсы — это долго горит, мало искр и не поджигает основание, на котором лежит. То есть, если на торфяном болоте каком-нибудь, то проблем не будет с этим. То, что подожгете основание и все там сгорите кругом. Минусы — это трудоемкость егошняя. Ну, относительная трудоемкость. То есть, если есть сноровка, есть инструмент, то порядка 10 минут такой костер сделать. Получается, для того, чтобы сделать такой костер, надо бревно. У каждого бревна при высыхании образуется трещина продольная. Эту трещину надо расклинить. Для этого нужны клинья. 4-5 штук нормально будет. Так, и начинаем всегда сначала. То есть с конца какого-то бревна. Начинаете вбивать их. Так, бревно уже расклинилось. Так, до конца не расклиниваем. То есть вот так должно получиться. Дальше что надо сделать? Надо вставить вот в эти вот крайние точки бревна по клину. То есть, а клин не должен быть сухим, он должен быть сырым. Но я ставлю сухой, так как это деревья, неохота портить живые. Вставляем. Вставляем. Так, закрепляем основание хорошо. Подкапываем, чтобы оно держалось. Так. Вот так вот. Подкопали, положили. Можно по краям проволокой скрепить. Это не важно. Так, на края положили что-нибудь его, чтобы было основание так. Далее нам понадобится растопка. Продолжим дальше. Получается, вот этот паз, который образовали мы, расклинив эти клинья, вставив по краям, вставляем растопку, то есть кору прям по всей плоскости. И маленькие щепочки, веточки. Так, сейчас разведем огонь. Есть. Появился огонек. Мы его переносим аккуратно. Поджигаем. Поджигаем. Тоже поджигаем. Короче, по всей плоскости мы должны поджечь этот костер. Потом надо дождаться, когда он выйдет в режим горения свой. Войти в свой режим горения должен. Ну, думаю, это минут 15 он. Даже меньше, 10. Для такой сушки. И он войдет быстро очень. Так, разгорится, сразу включу. Получается, уже вышел на режим горения практически. Сейчас еще вывалится все это, остальные эти, растопка сама. И будет прекрасно. То есть вот так должно это все выглядеть. Он как бы должен в режим полутления, полугорения войти.
Вот, наконец-то дождались. Прошло буквально 15 минут. Даже меньше. Не знаю, ну минут 10 там. Неважно, в общем. Как работает этот костер? Получается, надо настроить так костер, чтобы дым шел от вас, а вы лежали здесь. То есть, вот так. Искр вообще нету. То есть им некуда. Они сверху выпрыгивать должны, но им некуда выпрыгнуть. Костер перешел в режим тления. То есть маленький огонек совсем подконтрольный. То есть вот. И тлеет только. Вы берете гамак. Ой, гамак. Берете спальник. Можете вот так вот чуть-чуть траву поднять и положить вот сюда, вот так, аккуратненько. Не слишком высоко, чтобы не перекрывать тепло от этого костра. Вот уже весь снег подтаял практически. Ложите спальник. Ну, коврик, потом спальник, ну, естественно. Ложитесь. То есть костер обогревает вас, он вообще прям шикарно. Вот линия тепла прям на вас дует. Вообще браво. То есть лег и лежишь. Вот такой костер. Всего доброго, подписывайтесь, смотрите дальше ролики новые.